Дорогие друзья, у меня здесь появилось пару свободных минут перед онлайн-консультацией с моей новой клиенткой. Вопрос, который мы, который будем разбирать, это вопрос по документам ее репатриации. Будем готовить документы на репатриацию в Израиль. Вот она мне уже отослала их на e-mail, я просмотрел эти документы, есть вопросы, кое-какие рекомендации. И естественно, что мы сейчас каждый документ, и вообще все, что она будет делать в консульстве и до консульства, мы разберем, пройдемся по документам, пересмотрим все, чтобы у нас там было все совпадало. Потому что каждый случай является индивидуальным, и иногда человек, абсолютно не понимая, что происходит, делает ошибки. То есть иногда даже человек уверен, что у него все идеально в порядке, он не замечает элементарных вещей, на которые следовало бы изначально обратить внимание. Поэтому, если у вас возникают вопросы по репатриации, какие необходимо готовить документы, как подаются эти документы, как назначается встреча в той или иной стране, потому что сейчас существуют определенные изменения по сравнению с теми предыдущими временами более мирными, то пишите ваши комментарии, и я подготовлю для вас более расширенное видео, где смогу вам дать эту информацию, сказать базово какие документы изначально собрать, к чему готовиться, как зарегистрироваться, как их подать, как назначить встречу. И, в принципе, что необходимо, чтобы содержали эти документы. Разберем немножко закон, по которому государство Израиль предусматривает право на репатриацию, кто на него имеет право, так сказать, и когда может получить визу репатрианта. Кроме того, с коллегой готовим сейчас довольно-таки обширное видео по просьбе подписчиков и уже новых репатриантов, с которыми тут очень знакомы, по поводу вопросов аренды жилья в Израиле. Мы поняли, что так вырывать из контекста один вопрос, второй вопрос, третий, он не дает полного видения специфики аренды жилья в Израиле. Поэтому мы решили собрать основные принципы, которые касаются аренды, основные традиции заключения договора аренды и на что первым делом или обязательно обратить внимание, заключая договор аренды в Израиле. Такая вот шпаргалочка. Также мы расскажем, вот, какие бывают ситуации, в связи с чем люди обращались к нам, но уже за решением юридических вопросов изначально пугаться аренды в Израиле нечего. Тут основная масса людей живут по договору аренды жилья. И это удобно даже для тех, у кого есть собственное жилье или деньги на покупку жилья. Различные бывают ситуации. Просто может быть даже удобно. Но многие живут, потому что не могут себе позволить купить жилье, там, особенно в первые годы там, репатриации. Это не такая проблема, съем жилья, насколько просто надо подходить размеренно и с умом при заключении договора аренды. Это такой маленький анонс на ближайшие видео. Если у вас будут еще какие-то вопросы по израильскому законодательству, по репатриации, по различным сферам жизни в Израиле, то есть... Даже если это не входит вот в мою специфическую сферу деятельности, да, я занимаюсь визами, репатриантами, я занимаюсь семейным правом, то я сотрудничаю с большим количеством коллег, которые занимаются в различных отраслях и много лет. И мы с ними можем для вас подготовить очень интересные разъяснения, достаточно подробные или как минимум базовые, чтобы вы увидели как бы общий вектор, да, могли сформировать свой общий вектор поведения или понять, надо вам обращаться к адвокату или что-то вы можете решить э, сами. Поэтому в комментариях э, пишем, что вас интересует, и это будет для меня уже определенным планом э, к действию. А так был рад со всеми видеться, подписывайтесь на мои видео, ставьте лайки и будем обязательно с вами встречаться дальше. Всем хорошего и главное тихо дня. У нас это уже очень актуально.